А ты знала, что волосы нужно мыть до скрипа? Я Саша, Воробуш и Hair, здесь все о реконструкции волос. Подпишись. Мы часто слышим восхищенные отзывы о том, что, мол, вот шампунь промывает так хорошо, что я слышу скрип. Но так не должно быть. Если ваш шампунь промывает до скрипа, то радоваться не стоит. Это означает, что именно для вас шампунь слишком жесткий. Это значит, что он вымывает защитный слой волос, и поэтому они скрипят. Это тонкий намек на то, что пора поменять шампунь.